там на Instagram багато попідписувалась і прямо під кожним відео кілька жінок пишуть одні й ті самі: Валя, розкажи, Валя, розкажи. Ну ви новенькі. Ну я що ж я буду кожний год чи кожен місяць чешу розказувати? Познайомились ми на са... коротко. Познайомились ми на сайті Знакомств. О'кей. Сайт Знакомств називався Елена Models. Це не реклама, тому що це звичайний сайт, який ціла куча багать. Головне, я знаю, чого ви спрашиваєте. Главное, дивиться, чтобы сайт был платным для мужчины. Тогда есть какая-то гарантия, что туда пришли не письмами показывать, а найти себе женщину. Вы сами поймете, когда вы заходите на сайты такие траляля тю лю, -лю там как-то не особо к фотографиям требования, не анкета, ну такая. А когда вы заходите на такой сайт, где платят мужчины, там, как правило, либо предупреждают администраторы сайта, либо вы сами догадаетесь, потому что они будут требовать от вас качественные фото и подробную анкету. Вот так. У Сей Елена Моды, это не единственный сайт, их куча. Шукайте, просто наберите в гугле сайты знакомств с иностранцами. Я так шукала. Я вообще хотела грека найти, но нашла американца. Я возила на том сайте где-то год, ну, может, не год, месяца 8, то есть так. И, короче, ничего мне там не клювало, и такое, писали всякие, ну, либо, короче, странные, либо старые, такие. Вот. а Стивен пришел, и он где-то месяц был на этом сайте, он говорит, я выбрал самую красивую женщину, и решил, что, ну, меня ж никто не побьет, если я у нее спрошу, вот так он решил. У меня были красивые фотки, я делала фотосессию перед тем, как ну, закинуть анкеты свои на вот эти сайты. Господи, а так видео получилось в другом. <свят> вот у меня были красивые фотки, он говорит, я была самая красивая. А я с ним согласна, что там была самая красивая. Потому что девочки, фотка должна быть живая, вы должна быть эмоциональная. Бы я там бачила, так шляпы подевают, тонные взгляды, бусы высять. Ну кому она интересна со своей шляпой? Кому ты? Ты должна быть эмоции выражать, такая как ты в жизни, улыбчивая, где-то восхищение, где-то ну, ну живая фоточка должна быть. И вот у меня были такие фотки. И да, действительно, они были самые красивые. Я прям это, не стесняюсь это сказать. Кто хочет подойти мои фотки вверху на моей страничке в ТикТоке закрепленное видео, по-моему, самое первое или второе. Там три видео разрешается закрепить, и там я их три закрепила. Там одна с нашей свадьбой, вторая эти фотки с моей фотосессии. Подивиться, я была тогда в 45 лет. Я была худее, конечно, красивее. Это для новеньких. Вот. И Стивен пришел в месяц, это повисел, и, в общем, это написал мне, говорит, я не побоялась. Ну, говорит, что мне, наш морду не даст, а я от себя уже. В общем, написала, и я ответила, и, и мы и так завязалась у нас приписка. Че, боже, интересно, что ответила? Ответила, потому что девушка, он умеет красиво говорить, он начитанный, он грамотный, он знает, как к женщине подойти, он знает какие-то комплиментик там где сляпнул где там а как же он это как он начал свое письмо я когда увидела твою фотографию на моем лице появилась улыбка и вот так вот дальше пошло его ну, пошло его письмо вот это первое что он написал это я запомнила и, а мне так ну а мне зацепило и потом мы с ним переписывались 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 мы наверное где-то месяц уже больше не, месяц. Что мы переписывались? Вопросы друг другу задавали. Мы же хотели друг о друге узнать, кто мы и что мы. <coughs> он, он умеет подвести. так задаст вопрос, что, что мне не надо было думать, что у него спрашивают. Он так спрашивал, что я отвечаю и задавала тот же самый вопрос. Ну, в общем, интересно, у нас была переписка. Ну, я Потом он, значит, предложил, давай выходить на видеосвязь. Мы вышли, общались в скайпе. Языка я не знала. Вы думаете, это самая большая проблема знать язык? 21 век, боже, куча переводчиков уши вставляй, Google переводчик. И в этом, на скайпе есть такая функция, что голосовой перевод. Он говорит на английском, а я слышу его речь на Украинском, на украинский выбрала, и наоборот, короче. Он меня чуя, я ему говорю на русском, на русском я говорила, нужно говорить на, это язык выбираешь, либо русский, либо украинский, потому что этот переводчик не поймет весь Я говорила на русском, мне так легче. А короче, а вин поняли на английском, а вин чуя мои голоса, блять. Маленький словарный запас. Ну, в общем, вот так мы общались. Пообщались мы вот так месяц в скайпе. Потом он говорит, давай встречаться. Он быстро, вот что в нем, он так побачивает. Так, я ответила, и все, он давай так хватать. Но он, он, наверное, даже себя еще сдерживал, чтобы я не подумала, что это. То он так как-то выдерживал месяц того, месяц того. Потом мы перешли на видеосвязь, а потом он говорит, давай встречаться. Боже, девочки... И, в общем, я думала, думала, где встретиться. Я думала, Киев. А мне сын говорит, на что тебе то Киев? Едьте во Львов. Окей. Okay. Я предложила Львов. Стивен это согласился. И он снял квартиру. Ну, все онлайн, все, что ты хочешь, что там. Сейчас все решается. Он сам снял квартиру. И сказал, что вот приезжай в такой, на такой-то адрес, на такую-то дату. И все. А, а я прилечу тогда, та, то, я приїхала на сутки раніше, не пам'ятаю, що... а, бо, э, поїзд ходить через сутки Запорожжя-Львів. Я приїхала на сутки раніше, ну нічого, я полазила, подивилась по Львову, обслідувала, де да, там які ресторани, де що. Вот. А потім я його зустріла в аеропорту. О, це віддільна історія. І, коротше, по чуть-чуть, по чуть-чуть у нас зав'язався роман. Потом через месяц мы поехали еще через... Нет, через два, наверное. Поехали в Доминикану. И там он мне сделал предложение. И по, я вернулась домой. Это был февраль. Началась война. И вот так, все потом. Все потом быстро. Я поехала в Польшу, он кричал, втекай в Польшу, втекай куда-нибудь. Я, короче, чтобы тебя не убили. Война началась. Я поехала в Польшу, потом он приехал до меня в Польшу в гости, я жила с сестрой, и с ее нас погостював, и потом вернулся в Америку, оформил все билеты, все тра-ля-ля, и меня забрал. Фух. И сегодня, короче, годовщина нашей... Блять, время, сейчас я переключу.